Александр Сергеевич Пушкин. Метель. Бурмин нашел Марью Гавриловну у пруда под Нивою с книгой в руке и в белом платье, настоящую героиней романа. После первых вопросов Марья Гавриловна нарочно перестала поддерживать разговор, усиливая таким образом взаимное замешательство, от которого можно было бы избавиться разве только внезапным и решительным объяснением. Так и случилось. Бурмин, чувствуя затруднительность своего положения, объявил, что искал давно случай открыть ей свое сердце и потребовал минуты внимания. Марья Гавриловна закрыла книгу и потупила глаза в знак согласия. «Я вас люблю», — сказал Бурмин. «Я вас люблю страстно. И я поступил неосторожно, предаваясь милой привычке видеть и слышать вас ежедневно. Теперь уже поздно противиться судьбе моей. Воспоминание об вас, ваш милый, несравненный образ, отныне будет мучением и отрадою жизни моей. Но мне еще остается исполнить тяжелую обязанность, открыть вам ужасную тайну и положить между нами непреодолимую преграду». «Она всегда существовала?» — прервала его Марья Гавриловна. «Я никогда не могла быть вашей женой». Знаю, что некогда вы любили, но смерти 3 года сетований. Добрая, милая Марья Гавриловна, не старайтесь лишить меня последнего утешения. Мысль, что вы бы согласились сделать мое счастье, если бы... Молчите, ради Бога, молчите! Вы терзаете меня, да, я знаю, я чувствую, что вы были бы моею, но я несчастнейшее создание. Я женат». Марья Гавриловна взглянула на него с удивлением. «Я женат», — продолжал Бурмин. «Я женат уже 4-й год, и не знаю, где моя жена. Где она? Должен ли я свидеться с ней когда-нибудь?» «Что вы говорите?» — воскликнула Марья Гавриловна. «Как это странно! Продолжайте, я расскажу после, но продолжайте, сделайте милость». «В начале 1812 года, — сказал Бурмин, — я спешил в Вильню, где находился наш полк. Приехав однажды на станцию поздно вечером, я велел было поскорее закладывать лошадей, как вдруг поднялась ужасная метель, и смотрители и ямщики советовали мне переждать. Я их послушался, но непонятное беспокойство овладело мною. Между тем метель не унималась, я не выдержал, приказал опять закладывать и поехал в самую бурю. Ямщик ехал рекою. Берега были занесены. Он проехал мимо того места, где выезжают на дорогу, и таким образом очутились мы в незнакомой стороне. Буря не утихала. Я увидел огонек и велел ехать туда. Мы приехали в деревню. В деревянной церкви был огонь. Церковь была отворена. По паперти ходили люди. «Сюда, сюда!» — закричало несколько голосов. Я велел ямщику подъехать. «Помилуй, где ты замешкался?» — сказал мне кто-то. «Невеста в обмороке, поп не знает, что делать». Я прыгнул из саней и вошел в церковь. «Слава Богу!» — сказала девушка. «На силу вы приехали. Чуть было барышню не уморили». Старый священник подошел ко мне с вопросом: «Прикажете начинать?» «Начинайте, батюшка, начинайте», — отвечал я рассеянно. Девушку, которая сидела на скамейке, подняли. Она показалась мне недурна. Непонятная, непростительная ветреность. Я стал после нее перед аналоем. Священник торопился, 3 мужчин и горничная поддерживали невесту и заняты были только ею. Нас обвенчали. «Поцелуйтесь», — сказали нам. Жена моя обратила ко мне бледное свое лицо. Я хотел было ее поцеловать, она вскрикнула: «Ай, не он, не он!» и упала без памяти. Свидетели устремили на меня испуганные глаза. Я повернулся, вышел из церкви безо всякого препятствия, бросился в кибитку и закричал: «Пошел!» Боже мой!» — вскричала Марья Гавриловна. «И вы не знаете, что сделалось с бедной вашей женой?» «Не знаю», — отвечал Бурмин.
И я не знаю, как зовут деревню, где я венчался. И я не помню, с которой станции поехал. В то время я так мало придавал важности в преступности моей проказе, что, отъехав от церкви, заснул и проснулся на другой день поутру, на третьей уже станции. Слуга, бывший тогда со мной, умер в походе, так что я не имею и надежды отыскать ту, над которой пошутила я так жестоко, и которая теперь так жестоко отомщена. Боже мой, сказала Марья Гавриловна, схватив его руку. Так это были вы? И вы не узнаете меня? Бурмин побледнел и бросился к ее ногам. Метель. Александр Сергеевич Пушкин.